что, банда, всем привет. Еду по своему городу. Отправляю машины в рейс. Одну загрузил, рефрижератора. Едет она у меня на Армению. Я сегодня еду вечером на загрузку в Буденновск. Я тоже загрузка завтра. Везем мы опять поролончик, а рефрижератор у меня везет на Ереван бутылку пустую на винзавод. Я в Ереван везу поролон, короче. Вот, сейчас водителя взял временно, правда, но я думаю, зиму мы с ним поработаем, оставшуюся. Вот, сейчас везу ему документы, командировочные, заявления, уведомления, командировочные, тут заявление вот на выдачу дозволов, уведомления о допуске, ну, короче, вот такие дела. Вот заезжаю в гараж. Стоит вон Пашка, ходит. Сейчас мы ему все передаем. Машины запустили, прогреваем, заправляемся сейчас и уезжаем в рейс. Для кого она добрая, для кого нет. Ну вот так вот добираюсь я сейчас до станции. Потихонечку еду. Вот такая беда у меня случилась. Развалился подвесной подшипник на карданном валу. Ехать вообще никак нельзя. Вот я еду сейчас на свой страх и риск, чтобы, не дай бог, еще не ушатать кардан. Ну вот 36 километров вот в таком режиме до ближайшего, скажем так, хоть малейшего какого-то СТО, чтобы хоть что-то там можно было открутить кардан и хотя бы уже отвезти его в Ставрополь на ремонт отдать, чтобы мне перепрессовали этот подвесной подшипник. И все. Насколько это затянется, но я уже Виталию сказал, минимум это день, это при условии, при наличии запчасти. Если запчасти не будет, то 2 дня. Это самое быстрое, самое ближайшее. Когда я могу встать под загрузку. Либо через сутки, либо через 2. А там посмотрим. Сейчас я отправляю ВИН-код свой. Сейчас люди посмотрят. И если он вообще в Ставрополе, эта запчасть в наличии. И если нет, тогда будем заказывать. Ну, короче, как-то так. Не повлиять я ни на что не могу. От слова совсем. Итак, я сейчас спланировал, что самый быстрый вариант — это вот сейчас вот потихонечку на свой страх и риск доехать. Это отремонтироваться и быть на ходу. Это самое близкое. Это самое такое сейчас рациональное. Сейчас пока мне сложно в таких условиях что-то прогнозировать. Ну, самое главное, хоть запчасть есть в наличии, это уже хорошо. Андрей. Ну, подожди, дружище, покажу. Вот такая вот шляпа. Так что сейчас будем смотреть только. Привезли запчасти. Вон, пацаны делают. Все, уже посадили. Так что должны поставить. Поставите, хлопцы. Вот, все, говорят, конечно. Так что на завтра, на утро грузимся. Я на ходу выдвинулся в Буденновск. Андрей, я на ходу. Вроде все сделали. Вроде все. Едем. Короче, двигаюсь в Буденновск. Все, на загрузку. Вот, без 26. Выезжаю из Ставрополя. Ну что, долго думал я, на что снимать, на телефон или на камеру. Ну, блин, с телефона удобно. Я раз смонтировал и закинул. С камеры это надо перекидывать. Ну, короче, решила с телефона. Что на камеру снял, тогда сюда закинул. Все, затаможивались мы. Выехали с таможни. Буквально даже 2 часов не прошло. Вот. Выезжаем мы
в Армению, город Ереван. Сейчас едем в Владикавказ, становимся в колеечку и ждем своей очереди. Еще надо получить, съездить дозволы свежие на 25 год. Вот. Колесо на прицепе поломалось у меня, в смысле кончилось. Надо купить, поставить. Выжимной вчера у меня рассыпался ночью, позавчера точнее, делал, 20 тысяч денег потратил, новый, вместе с работой. Ах ты, падла, летишь, скотина. Короче, не без приключений все это дело у меня кончилось. Патрубок, хомут точнее, лопнул с ЕГРа, который идет в этот, скажите, в интеркулер, короче. Ну, купил камазовский, широкий такой, хороший поставил, блин, железный, хрен порвется. Так, сейчас надо, это вот дебилизм, конечно, сделали. А все. Слава богу. Первый раз, блин, здесь они подъехал, и они сразу ворота открыли. А то надо выходить. О, эти открыли. Минераловодское таможенное управление. Так, ладно, все. Поехали. О, сегодня успел. Гляньте, вчера, блин, Вчера у меня выжимной развалился. Я рассыпался он. Я на нем доехал до Ставрополя 50, да почти 60 километров ехал на рассыпанном. Уже там все, резинка кончилась, сегодня уже 2 железки подшипника без роликов. Друг между кардан вот так вот. 20 километров в час доехал. Отремонтировался. Ночью доехал до Буденновска. Загрузился сегодня с утра. Прилетел. Время 3:30. Я уже затаможился. Я уже готов ехать. Так, а я тут, по-моему... не, вот, съезд. Короче, вот такие вот дела, ребят. Все, сейчас шиномонтаж, на колесо себе найти, купить. Так, заезжаем на шиномонтаж. Большой шиномонтаж. Может, сейчас получится что-нибудь прикупить. Здесь колесо какое-нибудь. Тут сейчас припаркуемся. Вон у них колес сколько. Сейчас что-нибудь да найдем. Так, парни, все мы сделали. Едем. Вот тут и дека, вот в этом здании находится. Да, вон и дека, 3-й этаж. Все, выезжаем, едем во Владикавказ. Едем во Владикавказ. И все, становимся на стояночку и ожидаем своей очереди. Жмякнул.
Всем привет. Паш, почему ты не хочешь задавать вопросы? Глянь, падла, блин. Купил колесо, думал хорошее. Они меня обманули. Чего? А это, латка и шишка, вот она. А колесо, бляха. Жирное еще, да? Да, да ничего, прям хорошее. Ай-яй-яй-яй-яй. А, у меня ж этот стоит там подкат. Как я сильно испугался. Вот так ты пустишь потом. Кое-что. Ну а так бы Наталья Владимировна, сейчас бы, если бы она покатилась, я бы не успел бы убежать, вот это колесо б на меня наехало. И все, моя Наталья Владимировна осталась бы сиротой. Ну, думаю, ненадолго бы. Да, с той стороны надо. Так, ну, что мы делаем, Паш? Мы делаем, протягиваем эти ступицы, да? Ступицы, да. А то все говорят, что я только ездить могу. И еще даже чуть-чуть могу ремонтироваться. Мне кажется, или вот это колесо подкачать надо. А где было? Ну, есть чуть, да. Да. Столов. Извини. Сейчас начнется. Александр, да надо колеса новые. Да. Это точно. А как же ж теперь ее? Молоток под колесом подложи. Крутёт, не конец. Есть. Наверное, молотком, надо пробовать, да? Бляха-муха. Без снятия колеса, конечно, тяжковато. Да, Будет. удобнее, конечно. Маленький колесик. Не страшно. Да, если колесо снятое, конечно. Да, хлестким нажатием. Резко, да? Да чтоб я, блядь, ебать, зубами в асфальт не воткнулся, блядь. От резкого нажатия, блядь. Она ж так же ж может резко и соскочить. Так, хорошо. Ну, надо отпустить колесо, наверное. Может, надо по постучать. Не-не-не, ни в коем случае. Она гнется, как это, знаешь, легко сгибается. Так, ладно, что, заканчивай съемку. Открутим сейчас. Готово. Ты колесо вылезти, сам. Как ты его потянуть собрался? Сейчас я этот, она гайка упертая была в этот шплинт, я ее чуть-чуть. Ой, ничего не видать. Чуть-чуть болтовая. Еще чуть-чуть. Бляха-муха, как неудобно.
даже не барабан, а это барабан, вот этот обопорный диск. Придется. Так, это у нас накопитель Владикавказ в сторону Риданты, в сторону Грузии, Верхнего Ларса. Пока ожидаем очередь электронную, занимаемся профилактическими осмотрами автомобиля. Все. Сюда. Слушай, когда оригинальная закрутка. Теперь на ту сторону. Идем. И так 4 раза. Так, 4. Осталось 2. Так, еще колесо ж надо накачать, да? Всем привет! Вот такая вот у меня беда приключилась. Грузин зерновоз назад сдавал и разодрал мне почину. И вот так вот мы решаем этот вопрос. Пирожковая, которая ездит, у нее дырчик вот он висит. Вызвал ребят, которые тента делают. Подогнали его, попросили его. Ну, короче, вот такую комбинацию сделали и все. И как бы нормально выходим из положения. Вот так вот, мать, вышел из положения. Попросил Пирожковую, она едет, тут вся светится, видишь, с гирляндами. И вон пацаны клеют, на крышу залезли, и генератор дали, и крышу дали. И все, ну, короче, сейчас заклеимся, нормально будет все. Так, ну что, девчонки и ребята, досмотр нам сделали. Выехали мы из Российской Федерации. И все, вот она нейтралочка. И двигаемся. Ой, время у нас уже 5 часов утра. Двигаемся в Армению. А вот украинская машина стоит на украинских номерах. Toyota. Land Cruiser 300 в Россию едет. Номера не видно. Короче, в Россию едет. А это Пашка стоит на рефике. Ой, в нейтралочке еще, елки-палки, еще толкаться сколько долго нам. Ой-ой-ой. Всем доброе утро. Протолкались мы. Время у нас уже 8. Да, 8 часов. Уже без 10 8. Ой, толкались. Ой, всю ночь от накопителя до грузинской границы. Это капец. Как же это тяжело.
Это тяжело и морально, и физически. Блин, вот эти вот продвижки, дерготня, не спишь нифига. Нервы, тут эти газовозы, зерновозы лезут, толкачи, молкачи, в наглую. Но вдвоем еще нормально. Вот Пашка впереди идет, вот он. Нет, он. Продвижка, продвижка. Потом раз. Я не валю. Он отдыхает. Одному, конечно, тяжко. Ну так, да вам не Валборис возить, блин. Это несколько другая работа. Тут к этой работе знания нужны и много чего еще нужно. Навыки, знания, документы, желание, охота, энтузиазм. Начали мы свой подъем, восхождение на гору, так сказать. Перевал течет потихонечку. Погода вообще огонь, блин, просто космос. Просто обалденная. Идем механикой. Автомат мы не мучаем. Седьмой передачи. И аккуратно, аккуратно. О, видите, противолавинный один тоннель обходят, почистили. Это хорошо. Ну, красота, согласитесь, а? Красота вообще огонь.
пролетая полосой в свете фар ночных. Дождь бродяга, друг босой, разрывает миг. Неужели в этот дождь и туман седой перешел дорогу вновь? Не спеши, постой, слышишь, да, не спеши. Этой ночью Pero piensa que es muy importante mirar para adelante. Так, все, парни, нас вызвали на границу. Выехал я с накопителя. Пасем Садохло. Все. И следом Пашкин номер вышел. Сейчас Пашка поедет. Но у него X-Ray, рентген, сканер. А у меня сегодня без рентгена. Дай бог, чтобы еще армянская сторона меня пропустила без рентгена, и вообще будет шик модерн. Овощи, пожалуйста, вам тут свеженькие. Вот садохляночка идет. Или как их правильно называют здесь? Садохло. Садохловцы. Тут непонятно что-то, какая-то стихийная биржа чего-то, скорее всего. Опа, армяне за зернышком поехали до России. Такая вот деревня Садохло. И сейчас будем переходить в Аграташен. Так, стоим в нейтралочке. Впереди Армения. Вон там Гафурыч назад сдает. Вон он. Поругались на него сильно. Но его не пропустили, там порядок такой. Одна машина с одного ряда, другая с другого. Два газовоза армянских, я на фуре втроем заехали. Короче, не пропустили ни хера. И все, заставили его затковать. Вот. А мы стоим, шукаем загрузочку. Шукаем мы загрузочки. Куда будем ехать? Сейчас вот с Грузии смотрели, сейчас посмотрим мы с Армении. Ереван, Минск, 3 тонны 150 тысяч. Ереван, Минск. Пускай тут
в натуре долбоёб, бля, первый раз такого вижу. Все стоят, контролируют, сколько машин выпустить, сколько конусов поставить. Этот, блядь, пустил и ушел куда-то, блядь, и подошел, орет, я тебя оштрафую, блядь. Я говорю, а чё ж ты не контролируешь, говорю, как надо, блядь. Долбоёб. Ну да, он же ж там одна машина с одного ряда идет, другая машина с другого ряда идет. А эти два газовоза и этот DAF, они, смотрю, ломанулись, блин, и хер тебя пропустили. Так, ну что, парни, не так давно мы здесь были. Недавно. И снова мы welcome to Armenia. Все, сейчас на стояночку кушаем остри. И едем на выгрузку. Да, сегодня меня уже не выгрузят, завтра разгрузят и поедем. О, эти сирийцы или кто они там, черненькие, короче. Сейчас мы связь подключаем. Точнее, подключаем, надо положить, пополнить баланс и все. Страховочку делаем. Вот тут вот сейчас будем кушать. Вот в этом вот заведении. Вот грузинский острый, армянский острый. И потом поедем. Так, в прошлый раз я здесь зацепился бампером. Мне это очень сильно не понравилось. Поэтому очень сейчас медленно и аккуратно. О. Зацепился снова, елки-палки, а. Так, вот тут летом, говорят, гюрзочки ползают. Поднимаемся в горочку. Город Алаверди. И вон красота там какая вырисовывается у нас впереди. Вообще бомба. Все, форточка открыта. Я же говорю, погода бархат просто. Шикарное место, красивое. Прям вообще бомба. Сегодня такая погода бархатная была, капец, теплынь, настроение. Поднялся на перевал Спитак, 20 минуса, охренеть, я обалдел. А у меня-то солярочка-то летняя, ну как, до 20 все сезонка, до минус 20 сказали, там по факту, не знаю, если до минус 15 есть, то хорошо. Я, короче, как-то был не готов к этому. Если честно, труханул, думаю, ё-моё, паровоза, думаю, как его прокачивать в случае чего, блин, что с ним делать, блин, с той-то машиной понятно все. А с этим-то непонятно, все закрыто, кузов, блин, ни к заборнику не подлезешь, ни к чему. Вот, сейчас вот начал спускаться, минус 13. Так, чуть меня попускать стало. Честно, блин, вот это, знаете, так я поднимался, плюсовая температура, всю дорогу, плюс 9, плюс 8, плюс 7, начал подниматься, бах, 0, ну и что-то как-то, бах, минус 5, думаю, да ерунда, минус 5, на самый верх поднялся, минус 20, охренеть, я думаю, вот это да, вот это ничего себе, ну тут уже 13, полегче. Да, днем вот тепло, вот потому что он этот
ручейки как текли, снег как таял. И вон на дороге, видите, наледи образовались. Короче, вот такая вот движуха, пацаны. Вот так вот, понятно. В теплые края, блин. Убегал, а мороз минус 20 все равно меня настиг. Короче, разгрузился, мчу в Грузию. Вот, на загрузку. Я же говорю, что параллельно снимаю синхронно 2 ролика, но что-то в одном будет, что-то... Какой-то сюжет в одном ролике будет, но этот же сюжет, этого же сюжета не будет в другом ролике. Ну вот, короче, еду, перепад температур. 15 градусов. 15 градусов, минус 15. Сейчас. Паруя. 15 градусов, а внизу, когда... Газ есть, да, все равно говном топят. Ну да. Вот, а внизу было плюс 5. Ну вот сейчас перевальчик будет. Спустимся и посмотрим, насколько температура упадет внизу. Тут и снега до хрена. Но это мы сейчас прям по горе едем. По макушке. Я не знаю, сколько, правда, над уровнем моря. Но едем по макушке. А вчера я ехал, здесь было минус 20. Вчера здесь 20-ка давила. Ну, я ехал попозже было. Хотя нет, такое же время было. Топят. Все, внизу уже минус 2. Сейчас еще ниже спустимся. 0 будет. Вот такой вот перепад. О, минус 3 скаканул. Вот такой перепад, видите, блин, там наверху минус 15, здесь вот минус 3. Ну, сейчас проедем, там уже 0, а потом еще, когда в ущелье заедем, там вообще уже будет плюсовая температура. Вот так вот. Так что, ребята, вот так вот мы сейчас работаем. Так, а это город Спитак у нас уже. Здесь пик землетрясения был. Когда, в каком году? Фильм же есть. Здесь вот пик землетрясения был в Спитаке. Город практически был стерт с лица земли. Жертв было очень много. Тогда всем миром, вот тогда Советский Союз был, все сюда ехали завалы разбирать. Короче, страданули здесь люди. Страданули. Но зато молодцы, кресты везде у них стоят, на всех горах, на всех этих, все светится. Грузины тоже молодцы, они тоже, у них крестики везде. Все светится, все горит, все сияет, видно далеко. Где только можно установить, там обязательно будет стоять крестик. Минус 6. Было только минус 15. Вот перевал, спускаемся. Перевал Спитак. О, нам туда. О, туда, видите, там машинки едут. Вон фары. О, минус 5 уже. Я же говорю, минус 15 было. Вот уже минус 10 градусов. Горы шуток не любят. Шутить здесь, блин, ни с соляркой, ни с аккумуляторами, ни с фильтрами нельзя.
Ну все, сейчас мы до Баграташена доедем, там спать ляжем. Там уже теплышко будет. Опа. Там перевал Спитак. О, минус 4 уже. Все, чем ниже, тем вот такая вот суровая здесь. Климат, короче, суровый. Да, вообще суровое место. Горы, блин, да. Тут, как говорится, надо быть, блин, готовым ко всему в горах. Просто так не поедешь. Что тут? Холодный пуск в минус 5. Холодный пуск Вольво в минус 5. Вот где едешь плюс 5. Поднимаешься, блин, буквально, блин, 10 минут времени, и ты уже попадаешь в минус 20. Вот это, блин, да, перепад. Тут и холодный пуск, и все, что хочешь, блин, может быть. И как твоя машина подготовлена.